А вот и третья часть заготовок на неделю. Предыдущие можете посмотреть, перейдя в мой профиль. Идея для завтрака мини-пиццы. К пачке творога разбиваю яйцо, добавляю соль, разрыхлитель и муку. Перемешиваю и формирую пиццу. Смазываю соусом, выкладываю колбасу, грибы, помидоры и сыр. А на обед у нас грудка с ананасами. Грудку хорошенько отбиваю, солю, перчу, смазываю майонезом, выкладываю ананас и посыпаю тертым сыром. Теперь перейдем к ужину. Маринуем крылья. Натираем чеснок, добавляем соль, паприку, перец, кетчуп и соевый соус. Все тщательно перемешиваем. Больше идей у меня на странице. Переходи, подписывайся, буду рада.